Вот приехал в Париж, в город дивной мечты, в хороводе из крыш, сколько здесь красоты. Не сломали века благородный узор, амфилады дворцов вновь ласкают нам взор, и видна сквозь столетия чья-то рука. Нет, не властна над городом тленья река, сколько здесь поколений училось любить, сколько гениев здесь вдохновлялось творить. Здесь российская знать второй дом обрела, когда смута, как вихрь, как цунами пришла. Породнились с тобой мы, Париж, на века, а ведь дружба с тобой у нас глубока. После страшной войны и сожжения Москвы мы в Париже не стали позором страны. Помнишь русский постой, 19 век, и командовал им непростой человек, Михаил Воронцов, благороднейший граф, все долги за солдат зайду подсчитав, чтобы славу России не смели чернить, чтобы русских в Париже не смели винить, он имение все наспех свое распродал, но долги погасил. Русский граф, генерал, кто на подвиг такой был способен, как он? Поучись у него, кто в России рожден. И теперь, сквозь века и орбиты времен, долгожданный в Париже, не помня имен, я брожу по осенней парижской листве, сколько разных событий в моей голове.